И всем привет, мои дорогие друзья! И сегодня я вам покажу видео под названием «Как сделать интро за 5 минут». Вам нужно перейти по ссылке в описании на сайт для создания интро. Потом там будет ссылка на канал 1. Вы на него можете подписаться. Потом нажимаете «Клайн». Вам открывается клипмейкер. Вот такой. Это нам не нужно. Выбирайте себе шаблоны. Можно себе налаштование. Я, например, беру разрешение 1800, 2К и 4. Вот эти, вот это самые лучшие. Эти не нужно брать, они плохие. Потом надписи. Вот, надписи можно додать объект, текст, панзоид, вот. Меняйте себе вот. Нужно сменить. Я меняю на Саня Тв. Вот. Да. Там шрифт. Черри. И... Ну и вот вам шрифт будет. Ставите вот так. Потом можно прослушивать. Нажимаете Play, и она будет вам катать кадры вот так вот. А если хотите пол полное интро, нужно наж наж нажать на глаз. Потом можно сменить музыку. Звуковый файл выбрать <coughs> с компьютера. На компьютер нужно скачать определенную музыку. Потом, если хотите скачать, нажимаете вот это и запустить видео в реализацию. И вам видео арендается. На этом все. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А с вами был Саня. Пока.